Я сегодня буду с папой снимать эксперимент сигареты. Что с ней произойдет в микроволновке, если ее подогреть сигаретой? Мы сегодня это проверим. В любом случае вы это не повторяйте дома, потому что в микроволновке будет очень сильно плохо и вашим деньгам. Давайте приступать к эксперименту. И пожар. Так, смотрим. Берем сигарету. Вот настоящая. Сигарета. Как там? Marvel Cherry. Ложим в микроволновку. Сейчас. Не увеличу. Ложим в микроволновку. И что закрываем. Это наша экспериментальная микроволновка. Она уже много пережила. Внимание, греем. Загорается. Нет, еще. Вроде бы. Вау, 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 вау! Все, тушим. Я думаю, курить даже нельзя. Она сгорела. Ау, все, тушим. Вода. Не повторяйте наших ошибок, не делайте таких экспериментов. Да. С вами был Супер Геймер. Всем пока.